Под потолком паук, в подполье мышь, Свет на нуле из вычисленных лишь, Скитальцы сумрака в своем домене. Лес, осмелев гурьбой в дверной пролом, И голова над письменным столом С графой о государственной измене. Вниз меж стволов на ощупь, где река, В ней форма рыб реликтовых редка, Их древний дрейф к предсказанному входу, В час нереста стерильная икра. Спасибо, что вода еще мокра, Сам сослепу не опознал бы воду. Сквозь фосфор звезд она едва видна. Здесь угадай, Дунай или Двина, Ориентир на дух прибрежной свалки, Ботинок без супруга, труп русалки, Худые в нашем русле времена. Ты нынче ночью лодка, ты баркас, Снесенный прочь от человечьих глаз, Рассыпанных с их непосильной грустью В траве попарно, словно васильки. Отсюда ноль названия у реки. Рейс выполнен, пора спускаться к устью. Вода все ближе к звездным небесам. Всем поровну, кто остается сам, Мышам мышьяк, а паукам перетрум. Сквозь тленный дух полей и липкий ил Баркас, в котором, если кто и был гребцом, Практически рассеян ветром.